Сегодня у нас творожная запеканка с яблоками. Смешиваем яйцо с сахаром, взбиваем миксером. Добавляем разогретое сливочное масло, творог, муку, разрыхлитель. Выкладываем все в форму. Поверх готового теста выкладываем нарезанные яблоки. Я выкладываю цветочком, вы можете выложить по своему желанию. И отправляем получившуюся массу в духовку. Смотрите, какой он у меня уже там красивый. Готовому пирогу даем немного остыть и выкладываем на блюдо. Сверху по желанию можно присыпать сахарной пудрой. Пирог получается слегка сладкий, с такой небольшой кислинкой от яблок, что понравится любому ценителю творога и таких вот легких и воздушных пирогов. Я вам всем желаю приятного чаепития.